Стандартная ширина двери в санузел составляет 60 сантиметров. А знаете ли вы, что в данный проем не войдет полноразмерная стиральная машина? Шириной и глубиной по 60 сантиметров. Почему же, спросите вы? Ведь же ширина полотна 60 сантиметров. Однако есть еще дверная коробка, в которой есть специальный стопор. Он называется прихлоп. Данный стопор не дает двери открываться в обратную сторону. Поэтому реальный проем получается не 60, а 59 сантиметров. И поэтому полноразмерная стиральная машина ни под каким углом сюда не войдет. Если вам понравилось видео, ставьте лайк. Не забывайте подписываться. Скоро будет больше интересной и полезной информации.